есть мечта приветствующаяся в проекте и хочет его победить. встречайте михаил ващенко у михаила есть мечта чтобы танки не ездили по городам и дети спокойно играли на детских площадках встречайте Ростислав Барковский У есть мечта попасть на Финал Лиги Чемпионов! Встречайте Андрея Собикайло! У Андрея есть мечта стать актером театра! Встречайте Юрия Юлия Дмитриевна! У Юрия есть цель развития спорта среди людей с инвалидностью! Встречайте, Александр Швецов. У Саши есть мечта сняться в телепроекте «Холостяк». Встречайте, Алексей Аванесян. Мечта открыть свой автосервис и заняться ремонтом машин. Встречайте, Август. От этого Артем встречайте. Цель продолжить учиться и стать программистом. Встречайте, Вадим. Встречайте Дмитрий Медведь. Мечта и цель помогать людям в реабилитации. Встречайте Валерий Кусеченко. нашей страны. Честь вам и хвала, ребята. Еще раз аплодисменты. love Що ми, браття козацького свого роду душу тіло ми поможимо за нашу свободу і покажемо, що ми. фактор «Золотой голос Украины» Гитарян Сеидов. Ваши аплодисменты. Дорогие друзья, уважаемые дамы и господа, давайте еще раз поприветствуем аплодисментами наших защитников, героев и просто мужественных участников проекта «Игры героев». Конечно же, ваше настроение, ваши аплодисменты сейчас нашим ребятам будут помогать как поддержка.